Друзья, всем привет! Сегодня делаем ремонт кровли гаража в Первомайском, гаражный кооператив номер 156 на двух боксах. Вот это наши крыши до профнастила, до соседского. Здесь мы делаем мягкую кровлю из технониколи из рулонов. Здесь также делаем мягкую кровлю. А здесь мы делаем поверх мягкой кровли крышу из профнастила. Итак, мы закончили нашу крышу, приподняли уклон с этой стороны, чтобы лучший скат был, загидроизолировали под профлистом, гидроизолировали эту крышу соседскую, также здесь приподняли, здесь. Все, вот такая кровля прослужит более 50 лет. Всем пока!